покажу топ 5 лучших игр на 32 битную систему. И сразу хочу сказать, топ создан лично по моему мнению. Ну что ж, старайтесь поудобнее, а мы начинаем. На пятом месте у нас игра под названием Crysis 2. В этой игре вы будете играть за главного героя в необычном костюме, даже в очень необычном. С помощью его вы сможете высоко прыгать, быть невидимым и конечно же иметь защиту. Действие игры разворачивается в 2023 году. В Нью-Йорке разразилась эпидемия неизвестного вируса, имеющего инопланетное происхождение. Вашей целью является сохранить порядок. А на четвертом месте Расположенная расположена игра Assassin's Creed 2. Я знаю, что уже все наслышаны об этой игре, но все же немножко расскажу. В 2012 году Дезмонд Дамайлса использует память о его предке Ассасине машине Анимус. Анимус это машина, которая переносит нашего героя в прошлое, а именно 15 век, в тело его предка. Вашей целью является определить местонахождение мощного артефакта под именем частица Эдема. На третьем месте расположена игра Payday 2. В этой игре вам предстоит профессиональное ограбление. События происходят в Вашингтоне. Вашингтон становится крупнейшим криминальным центром открывается преступная организация CrimeNet. Payday является командная игра на четверых игроков, а их целью успешно выполнить контракт, то есть успешное ограбление. А на втором месте расположена игра под названием Skyrim. Игра вас перенесет в 201 год 4 эры. Вас ожидают интересные схватки с драконами, с дикими животными, с великанами и также с врагами. Кратко о сюжете. Главный герой узнает, что он Давакин. И с помощью дракона он может убить дракона и погладить его душу. А целью Давакина является спасти Skyrim от древней опасности. Вас ждет открытый мир и захват Сюжетом. А золото в нашем топе занимает Battlefield 3. Я просто скажу, в этой игре на высоте все. Графика, полная разрушаемость, звуки, анимация, озвучка, сюжет. Просто 10 из 10. На этом все. Если тебе понравилось, жми на лайкосик, также на подписку и оставь свое мнение в комментариях. Также, ребят, чем больше вы активны, тем реже я делаю новые видео. Всем спасибо, всем удачи и всем пока.